Всем привет, я Маша, и это мой день рождения. Мне исполнилось 13 лет. Сейчас я официально тинейджер, и я устроила Not Kids Party. Здесь приглашены все мои друзья. Спасибо, что разделили со мной этот праздник. Юху! А как вы с Машей познакомились? Мы познакомились на Hello TV. На одном мероприятии были. На перемене. Мы с ней познакомились в Hello TV буквально несколько месяцев назад. Я познакомилась с ней в модельном агентстве Diamond Kids. Это было 13 сентября в том году. Я помню, я встретила ее на показе. Все произошло неожиданно. Я пришла в школу Hello Russia, и мы не очень хорошо общались. Но получилось так, что настало выпускное. Я не ходила на занятия. А нам надо было петь парную песню. Ну и у меня не было напарника. А у Маши напарница уехала. Так мы стали очень тесно общаться. И сейчас я очень дорожу Машей. Мы очень хорошо общаемся. С какими тремя словами ты можешь описать Машу? Добрая. Нестандартная. Искренняя. Позитивная. Умная. Хитрая. Клевая. Очень надежный друг. Красотка. Очаровательная. Каким животным у тебя ассоциируется Маша? Лемур. Котенок. Но она такая ласковая. Белка. У меня Машка ассоциируется с маленьким щенком. Она такая милая, добрая. Маша, с твоим днем тебя. Как ты чувствуешь себя в новом возрасте? Я чувствую себя официально тинейджером, так что все круто. Это супер круто. Сама ли ты придумывала название для этой тусы? Мне помогла моя любимая мама, вот ей сердечко, спасибо. Это супер круто. А почему розовый цвет? В последнее время мне довольно нравится розовый цвет. Я чувствую себя какой-нибудь принцессой в зефирном городе, поэтому розовый. Поздравляем с днем рождения вашей прекрасной дочки. Все очень круто. Расскажите, как готовились. Наши друзья помогали. У них агентство, ивент-агентство, и они нам помогали делать. Маша нам сказала, что вы помогли ей придумать название для вечеринки. Расскажите, как вообще вы додумались до Not Kids Party? Наверное, 13 лет, просто такой возраст, когда уже практически большой, но еще все-таки где-то ребенок. Лови поздравления от друзей, мы тебя любим. Маша, я желаю тебе счастья, здоровья. Ты уже стала совершенно взрослой. Не зря же пати называется Not Kids Party. Поэтому, Маша, ты взрослая, ты можешь себе позволить многое. Я уверена, что ты добьешься всего, чего ты хочешь. Я в тебя верю. С днем рождения тебя. Желаю тебе всего самого наилучшего. Много денег, друзей хороших. Желаю быть самой лучшей. Чтобы все ее мечты обязательно исполнились. Мы тебя любим. Творческих тебе успехов, море лайков и миллионы подписчиков. Чтобы училась на одни пятерки. С днем рождения от души. Дорогая Маша, с днем рождения. Йеху! Yeah.